Вот и осень, друзья, подкралась незаметно, и яркие летние приключения позади. И теперь мастер построения непонятных строений снова в деле. Я отправляюсь к хижине у ручья с тем, чтобы начать подготовку к зимнему периоду. И как вы думаете, чем я заниматься буду? Да, угадали, я буду строить печь. То есть утепляться. Да печь не простую, а очень даже интересную. Печь-камин. Прототипом для этой печки являются две печи. Чувал и камелек. Чувал строили в Якутии. Камелек строили ханты и мансийцы. Но, как водится, тех материалов, что использовали эти народы для построения своих печек, у меня нет. Поэтому в ход пойдут вишня, сирень, местная глина, местные камни. В общем, все местное. Что из этого получится, как всегда, увидим. Однако я полна энергии и задора. Не хочу быть как та стрекоза, которая лето красное пропела, оглянуться не успела, а уже пришла зима. А у меня-то большие планы на зиму. Хочется зимой в хижине с уютом проводить время, а не мерзнуть и с тоской смотреть на мрачную погоду. Кстати, идею построить такую печку мне подсказал мой зритель, абориген планеты Земля. Спасибо вам, идея замечательная. Я как увидела картинку этой печи, так сразу влюбилась. Сразу руки зачесались и захотелось срочно приняться за дело. Для того, чтобы построить печь, мне придется с части крыши убрать тент. Иначе никак не получается, так как печь каминного типа, то есть печь сразу переходит в трубу, никаких дымоходов в сторону не будет, это будет прямой такой вариант, поэтому снимаю тент. Впрочем, крышу я собралась переделывать. Это также у меня в планах. Крыша более интересный вариант. И опять же рассчитываю успеть все сделать до холодов. Так, мало того, что мне нужно сделать основу из камней, мне еще нужно закрепить как-то вот эти стойки, с которых, собственно говоря, будет формироваться вся конструкция печи. Так. Так. Полагаю, вся эта комбинация из камней будет перекладываться не один раз, потому как сразу продумать, как лучше уложить, не так-то просто. Подобрать камни, учитывая, что они очень различной толщины, ширины и вообще размерности. Вот что-то в таком духе у меня тут получается. Выложила такую площадку из камней. Ветки поставила так, чтобы они кверху сужались, а внизу, чтобы было достаточное место для топки. Мне кажется, тут будет достаточное место для моей посуды. Все делаю на глазок, как всегда. Итак, вечереет, а я все вожусь со своей печкой. Изначально поставила 5 толстых веток в качестве основания, основной конструкции. Но потом посмотрела и решила, что этого будет мало. Добавила еще 5 веток более тоненьких, потому как по моим логическим размышлениям, чем плотнее будет каркас, тем легче будет крепить глину.
каркасу. Вот. Изначально чувал, именно такое название у этой печи, делается из тальника. Переплетается веточками тальника, но тальника у нас нет. Поэтому я походила в округе и нарезала веток сирени, смородины, неизвестного мне дерева, дикого винограда, еще чего-то там, не помню чего. Ну, в общем, много чего. И вот я попробую с этих именно веточек. Они гибкие, они молодые. Тут без молодых никак не обойтись, потому что все старое, оно просто трескается и ломается. А мне нужна гибкая конструкция. И сейчас я вот с этих веточек уже буду плести горизонтальные штуки, на которых потом будет держаться глина. Ну, это так вот все мне видится. Как обычно, я делаю все как-то по своим представлениям непонятным. Ну, сейчас все это проверится. Какое из растений будет себя лучше вести. И не будет ломаться, не мешаться. Мне нужна гибкая конструкция. Гибкая и прочная. В данный момент получилась такая конструкция, но это еще не доработано, немножко тут доплести осталось. И где-то отсюда я заделаю, то есть будет здесь стопка, а здесь уже пойдет труба. Получается что-то прикольное. Прикольное, интересное. А вот эта мочмала, насыпавшаяся во время строительства хижины, стен, пригодится, я ее буду добавлять в глину. Получится что-то вроде самана. Ну что, понеслось. Для начала буду совочком размешивать. Добавила немножко трухи с
соломистый. И сейчас важно очень тщательно перемешать глину. На удивление сегодня шикарный день. Похоже, бабье лето. И работать будет не холодно, а приятно. Кстати, глина настаивалась несколько часов. Сейчас я буду делать основание. И потом как раз по ходу дела на этом основании я определю, по мере его подсыхания, какую глину лучше делать. Так, наверное, руками прям буду работать. В перчатках, чтобы не пораниться, не порезаться. Не знаю, получится, нет. Опа. Такая вот. Опа. Жирненькая глинка получается. О, как хорошо, что сейчас тепло. Как хорошо, что я не как та стрекоза лето красное полностью пропела. Иначе было бы эту печку невозможно делать по холоду. Все-таки руки приходится измазюкивать полностью. Глины будет уходить очень много. Судя по всему, просто очень много. О, какая кеся-меся. Так. И как тут будет делаться? Слой за слоем. Слой выложила, подсушила. Следующий слой. То есть эта работа такая. Не на один день. Трудилась я сегодня аки-пчелка. И устала, как бобик. Не спрашивайте меня, почему как бобик. Сама не знаю. Но есть такое выражение, как бобик. Почему как бобик? Как будто бобик как-то особенно устает. Ну, в общем, трудилась на славу. О, глины натягалась, камней. Первый слой уложила глины основания. И вот уже вечер. И я решила разжечь костер и пожарить редиску. Да-да, редиску. В общем, давно хотела попробовать это блюдо, пожарить редиску. Знаю, что жарят редис, но я никогда его не жарила. И мне дико интересно, что же это получится, вообще на что похож жареный редис. Поэтому вот я тут взяла несколько редисин, покрошила их уже. И вот сейчас я их пожарю. Ну, а потом попью чай из боярышника, листа вишни и ежевики. Тоже такой странный чай. Не знаю, что это будет, но что-то да будет. Такой вечер намечается. Уютный, ухиженный. Наработалась. Пора просто расслабиться, иначе сил на завтра не останется. А я ведь хочу ударными темпами сделать эту печку, так как осень-то. Вот она. Сегодня 30 сентября, и холода могут настать в любой момент, поэтому тянуть нельзя. Редис жарится моментально. Вот такой редис у меня получился. Буду есть его с помидорками, последними в этом году с нашего огорода. Помидорки, к сожалению, кончаются. Ну, осень, друзья. Ну что, впервые в жизни буду есть жареный редис. Вообще не знаю, что это за вкус.
Ребята, жареный редис это классно. Это достойно. Это вкусно. Офигеть. Почему я не готовила раньше? Вы знаете, вот эти стереотипы. Мы делаем из редиса салат. Можем добавить его в окрошку. Можем есть просто так. В прикуску с чем-то. Но мало кто жарит редис. Классно, что я попробовала. Он такой вкусный, что я еле сдерживаюсь, чтобы не съесть весь. Я обещала Жеке отнести попробовать. Так что понесу несколько штучек. Думаю, он тоже будет в восторге. На этом все. До новых встреч, друзья. С вами была Татьяна Гордеева. В хижине у ручья. Столько планов у меня. Ну все.